Артемі Сурін, український мандрівник у нас в гостях. І, звичайно, він розкаже подробиці про ці мандри, тому що у сюжеті дуже мало е, може поміститися. На жаль, одна героїня цього сюжету вже побігла, я не бачу Добре. її за лаштунками Мирося наша Ульяніна е, Артемій. Я дивлюся зараз і згадую якраз свій відпочинок, тому що цього літа якраз був у Хорватії в Апатії, відпочивав два тижні і. Ну, в мене захват від Адріатики взагалі, тому що найчистіше море, як взагалі, на от перша українська да, під українськими прапорами. Чому саме Хорватія? Ну, во-первых, это уже была в этом году не первая флотилия, а первая была в Греции. И когда мы выбирали вторую флотилию, она прошла, конечно, там феноменально с таким большим резонансом, когда нам, в принципе, нашему сообществу OneLife, которое объединяет там, открытых, позитивных. А что это за, за философия в Заголе? Философия очень простая. Там, два слова английских это OneLife, жизнь одна. Жизнь одна, и она происходит прямо здесь и прямо сейчас не когда-то, не откладывая на потом, а состоит именно из тех дней и там, тех минут, которые мы живем вот. Артемий, Артем, ну дивись, это практи... ну, философия, так? А для нашего глядача э, потребна какая-то практичная парада, которая вытекает из этой философии. Несомненно. Что нужно а... делать, чтобы влиться в эту философию и жить? Вот это таким все очень чином. просто. Это, это, действительно отношение к жизни, не обязательно там куда-то вливаться. Просто для, это осознание для себя самого о том, что вот жизнь, она прямо здесь и прямо сейчас. Мы очень часто, вы знаете, подвергаемся как неким навязываемым социумам, социумным установкам о том что там ну вот сейчас поработай поработай а потом вот потом наступит и тогда ты там тогда все будет хорошо mm -hmm. и так далее и то, то же самое там и средства массовой информации и современные там коммуникации они как правило включаешь новости все плохо там все тяжело Работая, не поднимая головы и так далее. В стране все плохо, хотя на самом деле все не так. Жизнь прекрасна, мир прекрасен, и надо жить прямо здесь и прямо сейчас, радоваться всему. Независимо от того, отдыхаешь ты в Хорватии или ты просто проснулся и увидел красивый рассвет, там, красивый лучик Солнца за окном. И об этом и говорит One Life, о том, что жизнь прямо здесь и прямо сейчас. Uh -huh. И кроме того, самая ценная категория вот на, на наш взгляд, это время. Потому что время безвозвратно. Вот сейчас проходит день. Затем проходит следующий день, и вот из этого состоит жизнь. Сколько мы ходили не... морем? Незаметно, незаметно уходит. А, За часом. А, ты имеешь в виду на этой флотилии или в на целом? Наси, Наси, а, ну, Это была неделя. Это было путешествие в неделю. чему а Хорватия? Почему Хорватия? А а, ну, во-первых, это прекрасная страна, ты уже сам выразил я, да, свои впечатления. Я да, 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 да. И у нас тоже все а, влюбились, и мы до этого Короче, ходили под нас парусом. нас все видом и эти <связи> краевыды Ну, видите, пейзажи, она настолько, понимаете, она настолько и красивое море, и гостеприимные хорваты, и, в принципе, страна довольно там нова с точки зрения там да, восприятие как э, страны там для туризма и для отдыха, поэтому вот Хорватия по-настоящему удивляет. А и... еще, я ну, в кадр, ну раньше трохи, когда наичистейшая вода, я, честно говоря, не бачу такой э, Чисто, чистая, да, чистая вода, она уникальная. Адриатика, она еще тем хороша, что помимо чистой воды, которая есть вот, которую мы уже видели, э, она все там как бы комбинируется с островами, которых там, ну тысячи островов а Он мне рассказал один секрет, почему она такая чистая. А какой? Ты чья? Яка э, с півдня идет, омывает этот берег, Mm -hmm. Хорватский, ну бывший Ярославия, Черногория, Македония, Хорватия, а потом поворачивается уже берегами Италии, и тому э, весь брут. <laughs> Он является. там Ну вот не, не могу там точно сказать, э, так это или нет, тем не менее, главное, что действительно вода там чистая, это все рядом с островами, на которых хвойные деревья, и это да, делает такой потрясающий потрясающий, Хорватии, потрясающий микс, как бы э, соленой такой воды запаха моря и в то же время ароматов хой. Хорваты встречали прекрасно, но э, вы понимаете, как можно по-другому встречать? А представьте себе, представьте себе, флотилия, вот огромные яхты, там 44 и 50 футовые. И вот эта флотилия таким клином красивым с украинскими флагами и с флагами One Life заход, идет по морю и затем заходит на острова. Это вот знаете, это, вот я сейчас говорю, у меня мурашки идут, но я вспоминаю что? все это дело. И когда хорваты иностранцы видели это... То есть они выходили на пристань, они нас встречали с аплодисментами, фотографировали, говорили, ребята, откуда вы, откуда вы так масштабно заходите? Мы говорим, мы из Украины, вот у нас сообщество OneLife, и для многих это было откровением, что и наша страна может такие масштабные вещи, потому что это мероприятие, оно было заметно в масштабах европейских, в масштабах Адриатики. Ни в Украине, ни даже в России не удавалось выводить столь огромные лифстай-флотилии. Около 20 яхт, точное количество 19 и порядка там 200 человек 180 чем-то да да это конечно это потрясает и э, почему столько много людей вот это тоже аспект да потому ну, как вот, зритель может думать ну кто-то на яхтах съездил а, потому что мы делаем это доступным. Uh, и мы, как бы, главная цель всей этой истории у нас в сообществе One Life, uh, прежде всего, это разрушить стереотип о вот том, что... Вот так бы что... уявить, если бы ветрилы были еще разноколеровые. Будем, однозначно. У нас уже были, у нас я был черный идея, да? парус, да, Геннакер, вот. И uh, хочу вернуться к той мысли о том, что вот для многих людей яхтинг воспринимался и воспринимается сейчас о том, что отдых на яхтах, это где-то вот, где-то там на лазурных берегах богачи там отдыхают на яхтах. Ну, Но я... это не совсем верно. Я когда начал э, там, путешествовать по морю, путешествовать по миру, посмотрел, что много европейцев, американцев э, э, путешествуют на яхтах и это доступно. И мы сейчас в онлайфе благодаря тому, что у нас прекрасные цифры по интернету, с нами там очень много партнеров хотят работать, они нам дают отличные цены на авиабилеты, отличные цены на яхты и путешествие недельное, вот недельное путешествие, которое было Мирослава, Мирославова журналиста. Артемий, Артемий. Да. Э, дуже цикаво, я не можу часто тебе скажу, но я Тому що так. час плине вже пора прощатися, Пообіцяй, що ти обов'язково ще прийдеш до нас і з новими якимись мандрами, з новим відео і розкажеш ще про подробно по, по, по дуже суттєво і подробно про а, Несомненно. Про ну філосум. вся неділя буде ефіра, okay. поэтому да, да я думаю, що все ще побачимо і почуємо з як це було.